Сейчас в Якутии у нас уже запущен один аппарат, если брать именно полноценные якутские, и планируется еще один аппарат. То есть, я думаю, многие слышали, что в рамках космомании в этом году ребята из Гонконга и Якутии вместе сделали спутник, который отправился в стратосферу на высоту 31,5 километр. И во время своего полета они собирали большое количество данных, то есть как видеоматериала, так и телеметрии. И второй спутник — это именно уже орбитальный спутник, который запуск планируется ближе к декабрю 2024 года, и он уже в свою очередь будет образовательный. То есть также в рамках космомании, например, в следующем году или через год ребята смогут уже запрограммировать настоящий спутник, который летает на орбите. На нем будут расположены, получается, 14 микроконтроллеров, и ребята могут создать свой код и отправить его буквально на орбиту, чтобы получить какие-либо данные с спутника, который уже будет там. Ну, вообще, в первую очередь, это всегда огромный интерес школьников. То есть, если брать спутники, которые поддерживает Малая академия наук, суть именно заключается в этом. То, что ребенок, участвуя в смене, может руками потрогать то, что будет, например, очень высоко в небе или даже на орбите летать. То есть это именно прикладная часть. Но если брать технические данные, то это большое количество информации по очень маленькой области. Вот, например, мы запустили спутник над Якутией, и это был первый стратосферный зонд, который пролетал над Якутией. И мы получили собственные съемки и собственные видео, фотографии, видео, которые применимы именно вот только над Якутией, например. То есть, получается, это довольно дешево в плане цены. То есть, для того, чтобы сфотографировать определенный участок, это нужно большое количество усилий приложить. А если запускать зонд, например, это очень применимо в рамках пожаров, например. То есть у нас спутник взлетает на высоту 30 километров, и он покрывает очень большое расстояние. Если мы поставим, например, датчик углекислого газа, мы сможем по слоям, по каждому метру построить график задымленности и так далее. И на основании условно этого предсказывать развитие пожаров. Конечно, для запуска чего-либо в небо нужно много разрешений, но одно из основных — это Росавиация, получается. Нам нужно заранее предупредить, что мы хотим произвести какие-либо манипуляции в небе, и над этим местом ограничивается особая бесполетная зона. И также Федеральную службу безопасности нужно предупредить, потому что они контролируют все это именно контртеррористическое и так далее. Опять же, как я сказал уже, мы собираемся в декабре запускать спутник на орбиту и побочно с ним развивать именно сотрудничество с большим количеством институтов, вузов по всей России. Потому что школьная космонавтика — это довольно интересная область, в которой каждый готов сотрудничать, буквально за интерес. То есть у нас недавно была космомания, и в рамках нее мы принимаем участие с институтом Решетнева, из которого к нам приехали преподаватели, которые и учили ребят на смене. И вот совместно с ними огромное количество планов у нас есть по созданию как наземной сетки, по слежению за спутниками, так и, в принципе, кластера спутников, которые будут обмениваться данными. Перспективы изучения космоса в Якутии довольно большие, потому что, в принципе, вообще весь Дальний Восток — это не самая изученная область России. То есть, например, какое-либо количество магнитных аномалий можно засечь над республикой. Или буквально развитие космоса, опять же, как я сказал, для того, чтобы следить за пожарами и для того, чтобы не допустить развития пожаров. То есть спутник довольно дешево запустить, и в рамках этого можно получить большое количество данных. То есть за один запуск можно покрыть весь регион Якутии. И, в принципе, у нас Дальний Восток довольно перспективное место для этого, потому что у нас есть космодром Восточный, куда нужны кадры, и, в принципе, большое количество космических специалистов для изучения космонавтики и спутникостроения. Лично я очень этому рад, потому что если он хочет этим заниматься, значит, у него будет потребность в кадрах. То есть я смогу найти условно себя и поработать над проектом, который будет развивать все человечество. И я, в принципе, поддерживаю эту идею, потому что колонизация других планет — это такой большой шаг для всей человеческой цивилизации. Я думаю, это очень интересно и весело.